Высоко в горах Кавказа, в долинах Ингури и ее притоков, лежит страна Сванетия. Башни крепости стоят здесь повсюду, памятниками борьбы сванов за свою независимость. В каждой каменной амбразуре древней битвы дремали бури. Эти строки написал певец Сванетии Ривас Маргиани. Дети, словно ингури волны, шаловливы, шумны, проворны, в нашем горном селе росли. И заоблачные твердыни каменели в небесной сине, возникая из-под земли. Шелестела листва у плеса, и на мельничные колеса водопад низвергал струю. В низове реки строится сейчас электростанция. Ученые считают, что эти башни сложены в XII веке. Но есть здесь и более древние сооружения. Например, церковь, ей около 1000 лет. Ровесница ее – это резная дверь. Она хранится в музее вместе с иконами чеканного серебра XI и XIII веков. Сванетия – как бы заповедная земля. Не тронута природа, своеобразен уклад жизни. Старинное производство, шерстяные сванские шапки. Их можно встретить в самых отдаленных уголках Кавказа. Носят их и сваны-альпинисты, прославленные покорители горных вершин. Юным горянкам посвятил поэт слова. Наши девушки смуглолицы, в их глубоких глазах зорницы под ресницами зажжены. Далеко слышен шум бурного ингури. И эхо повторяет его, как песню о гордой заоблачной стране Сванетии.